Выпустили кур на прогулку. Они вот так вот сидят. Заходить в сарай они не хотят. Вон, видите, как они замерзают. Ну, то есть открыли, что вот он выход сарая. Открыли дверь. То есть, в принципе, 10 минут здесь. Они вон в кучку собрались. Заходить туда не хотят. А те, кто замерзают, они там вот щелка есть. Они заходят. В том сарае намного теплее. Там греются. Потом они вот так вот опять выходят. Вон, видите, пошел греться. Замерз. Вот так вот.